братва, кабаны. Бля. Посмотрите, что творится. Посмотрите. Ой-ой-ой-ой-ой. Штук 20. Охереть. Всем привет, друзья. Вы на канале Рыболов Копатель. Ну что, я еще по-прежнему без машины. Скорее всего, часть новогодних праздников тоже пройдет без нее. Поэтому я опять на велосипеде. Еще и без прибора сегодня. Катушку отправил в ремонт. Еду один, поэтому только Павел, лопата и пинпоинтер. Сейчас найду в лесу какую-нибудь ямку, загружусь туда, буду копать, выброс прозванивать пином, стенки тоже. Посмотрим, что из этого получится. Еду за 15 километров, погода морозная, где-то -1, снежок лежит. Вчера, позавчера сильные ветра были, набросало снега и дождь, и ледяной снег, ледяной дождь, и снег с дождем, что только не было. Так что, друзья, не переключайтесь, подписывайтесь, кто еще не подписался, палец вверх, коммент. Поехали! Весь грязный, но я уже, можно сказать, приехал. Дороги, ребят, очень плохие, но там, где не пройдет машина, как бы это парадоксально ни звучало, пройдет велосипед. Ну вот, припарковал коня. Сейчас поставлю точку на карте. Пойду найду какую-нибудь ячейку, землянку. Сяду, буду выбрасывать и прозванивать пином. Китайцам вот этим рыжей морковкой данной. Часа 3-4 есть. Само собой меня привело к месту, где села тогда катушка у меня, где вот тарелка алюминиевая была, вот, с крыши. Жесть это. Наверное, тут я и продолжу, не зря меня сюда привело. Сейчас набросаю и буду пином звонить. Посмотрим, что получится у нас. Тем временем в магазине у деда Мити вы можете купить металлоискатели, катушки, поисковые магниты, лопаты, рюкзаки и другие аксессуары для приборного поиска и коллекционирования. Профессиональные консультанты помогут сделать ваше увлечение не только удобным и комфортным, но и результативным. По системе Trade-in вы сможете обменять свой старый прибор на новый максимально выгодно. Для поисковых отрядов действуют особые условия. Используя промокод Рыбакоп, вы получите приятный бонус или скидку. Переходите по ссылке в описании. С датой возвращения катушки из сервиса пока все туманно и размыто, потому что впереди новогодние праздники. Но надеюсь, что до конца января она вернется ко мне. Так, здесь... О! Что-то пищит. Какой-то гвоздик, ребят. Что-то пищит уже хорошо. Опять что-то пищит. Опачки. Ромбик с погонов.
Уже что-то, друзья. Посмотрите. Уже с морковью мы что-то нашли. Это уже хорошо. Так. Ромбик, ты пока... Какой-то осколок. Ну и ромбик. Первая находка. Ну что ж, первая находка есть, друзья. Это уже очень и очень неплохо. Кажется, пуговица. Вот она, малышка. Так, где она тут? Опа, опять пуговка, что ли? Не, монетка. Десятка, по-моему. Ага. 10 фенигов, ребят. Блин. Вот не вовремя у меня катушка-то села в прошлый раз. Получается. Вообще не вовремя. Так, сейчас почищу монетку. Посмотрим. Цинкарик такой. Из песка. Десятка. Иди сюда. Опа. Честно сказать, даже и не мог предположить, что копать только спином и без прибора будет настолько увлекательным. Посмотрим, что будет дальше. Гвоздь опять какой-то. Гвозди, ребят. Ага, вижу. Вижу. Ребят, опа. Единичка. Смотри, уже вторая монета. В прошлый раз ни одной монеты, пуговицы, 3 штуки я достал. И тарелку. И после этого села. Вот она, единичка. Цинковая, песочная. Угу. Так, ну вот что, ребят. 20 минут копаю. 30. Уже вон какая-то мелочуга. И вот хламец всякий. Хочу сказать пару слов о данной лопате. Чем больше ей копаю, тем больше она мне нравится. Помимо того, что она очень компактная, к тому же еще и разбирается, с легкостью поместится, я думаю, практически в любой рюкзак. Копать ей тоже одно удовольствие. Плюс, если какие-то прутья, корни и прочие деревянные помехи в грунте, пилы, которые по бокам совка, вообще отлично их перерезают, перепиливают. В этом я тоже убедился на практике.
Лопата очень радует. Я так понимаю, в России такую не купишь. То есть те, которые сейчас производятся для России, они же и делаются в России. А вот конкретно данный экземпляр, это спасибо Карстену, она привезена из Германии. Это еще старого производства. Раньше и такие в России продавались, но их было очень проблематично достать. А сейчас а-ля Нокта, но нашего производства или китайского, там я не знаю. Но выглядит она совсем по-другому. Там и сварные швы другие, и сама форма ее другая. Прозваниваем. Смотрю, свет не горит. Фонарик вот этот. Опа. Смотрите. Монитос опять. Блин, да я с пинпоинтером монет наковыряю. Десятка опять цинковая. Больше, чем с прибором. Какая-то железка. Ага, что-то еще. Опять монета. Пятак. Все цинковое, ребят. Ну, посмотрите, сохран какой. Из песка. Вот они. Две сестрички. Пятерка и десятка. Одни цинкарики. Эти уже побелели на воздухе. Вот так вот идем. Ребят, посмотрите. Оп. А тут что у нас? Единичка, да, была. Единичка, две десятки и пятерка. Вот так вот. Прибор, когда починят мне катушку, ну, либо с кем-нибудь поеду, возьму обязательно на это место и прозвоню здесь, потому что наверняка что-то еще будет интересное. Но пока продолжаем еще. Работаем с пином, друзья. Лайкосики, не переключайтесь. Стекляшка немецкой бутылки. О, горлышко. Стекляшки вон ползут. Смотрите. Слепок от пуговицы. И вот сама пуговица. Посмотрите, какая бодрая. Опять пуговица. Не, монета, друзья. Чуть такое. Блин, вообще не видно нифига. Орел польский, что ли? Сейчас почистим, посмотрим. 5 грошей. Польша. Точняк. Вот он. Что-то еще написано. Я находил
похожую монету, но серебряную или никелевую, уже не помню. В районе Мамонова как-то попадалась. Раз, два, три, четыре. Пятая. Ромбик, пуговка и еще пуговка. Прикольно. И смотрите, кого раскопал, друзья. Личинуса. Майский жук, по-моему, это у нас. Красавчик какой. Давай я тебя куда-нибудь вот в этот угол, где я уже не буду. Чеши туда, вот там вот. Что, зима нравится еще. Вот берешь такую бутылочку на день. Наслаждаешься, и ее хватает. Рюкзачишка вообще очень радует. Он у меня 3-й год уже. Редко его беру. Ну, вот когда без машины, то вообще кайф. Компактно все, и прибор, и лопата в него влазит. Тут отсеки все. Вообще такой удобный очень. Рекомендую всем. Не как реклама, а просто как совет. Стоит, конечно, я его покупал что-то 11 800, что ли. Ну что, ребят, продолжаю шурфить. В принципе, тенденция та же самая. Пуговицы, пуговицы, пуговицы. Осколочки. Монет больше не было. Вот этот материал непонятный продолжается. Всякие гвозди. Тут вот дальше как будто какие-то фрагменты горелые. И вот опять кованый гвоздь. Квадратный, видите? Такой наш закрасневшийся, похоже, от пожара. Копаюсь, в общем. Телефон на зарядку ставлю. На пауэрбэнк. Сигнал тут был где-то. Пошел за телефоном, сходил. От палатки Люверс. Кольцо. Вот так вот спином мы, друзья. Чик-чик-чик, что-то по мелочи да нахлопали. Уже не пусто. Кто-то и пфенигом рад. И я в данном случае тоже. Снова сигнал. Вот тут в углу пошел. Не стал пока доставать. Пошел за телефоном. Блин, и телефон садится, и пауэрбэнк тоже подсаживается. Уголь. Так. Сигнал вот тут. Опа. Смотрите. Какой-то штекер. Электрика какая-то. Какая-то электрика. Сейчас попробую его почистить. Ну, такая вот. Может, от радиостанции какая деталь. Что тут еще могу? Все, ребята, я понял, что это за материал и что это такое. Это пластинка виниловая была. Они тут слушали патефон, блин. Все понятно. Ну вот еще сигнал. Так, 2 сигнала. Один вот, пуговица опять. Другой вот здесь был, смотрите. Опять вот это то ли пластинка, то ли чего лежит. И рядом с ней, по-моему, копейка. Опа, не копейка, ребят. Что это у нас за легионеры? Бонпур. 50 сантимов. Это Франция, по-моему. Если я не ошибаюсь. Посмотрите, какой сохран шикарный. Здорово.
Вот почему-то очень низко. Тут, наверное, палатка была. Углубление совершенно небольшое. Посмотрите, вот тут какое-то сосредоточение сигналов. Вот что-то еще. Вот еще пуговица одна. Вот тут вот все. Ага. Не пойму. А, еще одна пуговица. Так, ладно, на последних порах телефон убираю. Ну вот это зачетец. Вообще кайф. Еще рядом две находки. Там же пуговка и вот какая-то планка. От электроприбора, наверное. Может, от радио станции. Вот так вот. Еду не спеша, друзья. Чача усугубляется, потому что снежок тает, температура плюсовая. Все, телефон уже мигает, садится. Всем пока.